это, мам? Это свинья. Люди его съедят, когда он умрет. И нас тоже, мам? Слава богу, нет. Едят только глупых животных, таких как овцы, утки, куры. А он с виду не глупый, правда? Он, конечно, умнее овец, но свиньи все-таки глупы. Простите, мы не глупы. Скажи мне, кто ты? Белая йоркширская свинья. Это твоя порода, а имя у тебя есть? Я не знаю. Ну а как тебя звала твоя мама, чтобы отличить от братьев и сестер? Мама всех звала одинаково. Как именно, дорогой? Она всех звала Бэй. Может, не стоит с места в карьер говорить о его семье? Я хочу к маме. Успокойся. Ты должен быть храбрым, крошка.